Вот, вы возьмете чистыми своими руками перед сном, вот ребенок уже засыпает, вы договоритесь с ней, да, что сейчас мамочка расслабит тебе жевательные мышцы, и ты уснешь сладким сном, все такое. Вы интраорально ставите пальчик вот сюда, вот они, от верхней до нижней челюсти у нас жевательные мышцы, вот так. То есть вы поставили пальчик интраорально внутрь рта и оттянули немножко, понятно? Оттянули. Внутрь рта засунули и оттянули немножко вот это место, не щеку, а здесь, окей? Понятно? Сколько держать? Было туго, стало мягче. О, почувствовали? Так, мышцы расслабились. Все, с одной и с другой стороны. И это поможет уже уберечь ее зубы от стирания, потому что если вы это делать не будете, у вас ребенок съест все зубы, и этот бруксизм всегда симптом. Это не есть диагноз, это симптом нарушений. Чаще всего это массовое нарушение. Я как человек, который имел всю жизнь дисфункцию височно-нижнечелюстного сустава, про это знаю все.